Цветные волосы, непонятная одежда, странные слова. Так выглядит большинство атаку, ну или как их у нас принято называть, анимешники. Но почему все больше и больше людей с каждым годом во всем мире увлекаются этими азиатскими мультиками? Почему эта индустрия зарабатывает по 30 миллиардов долларов в год? Зачем люди готовы смотреть по 3000 серий какого-нибудь One Piece или Наруто? Для чего они тратят десятки тысяч рублей на костюмы любимого персонажа из аниме, чтобы надеть его пару раз в год на какой-нибудь аниме-фест? Как японцы построили культ из своей анимации и распространили ее по всему миру? На чьих страданиях стоит эта индустрия? И в чем главный секрет аниме? Как оно связано с запрещенными веществами? Обо всем об этом вы узнаете в этом видео. Заваривайте любимый рамен, и мы начинаем. Аниме — это не просто анимация, это японский культурный код, который каким-то образом стал универсальным языком для людей всех возрастов, национальностей и убеждений. Забудьте про стереотипы о детских мультиках. Согласно исследованию Японской ассоциации аниматоров, в 2021 году мировой рынок аниме достиг 20,5 миллиардов долларов. И это не потому, что дети смотрят покемонов. Взрослые, подростки, даже бабушки в маленьких японских городках, все они находят в аниме что-то свое. Начнем с того, что аниме — это жанровый Вавилон. Хочешь эпическую сагу о космических войнах, вот тебе Гандам, любовную драму, которая разорвет твое сердце, твое имя Макото Синкая уже ждет, а может философский трип о смысле жизни, Евангелион Хидеки Анна разнесет твои мозги на части. Но все это мы имеем сейчас, поэтому стоит вспомнить о том, как все начиналось. С 1910 по 1940-е Япония начала экспериментировать с анимацией. Уже к 1917-му в Японии появились первые короткие анимационные фильмы. И именно этот год считают рождением японской анимации. В 1945-м выходит первый японский полнометражный анимационный фильм, который, кстати, был военным пропагандистским мультиком. И только после войны индустрия начинает восстанавливаться. Многие сохранившиеся фильмы уничтожены, а переиздачу аниме затормозили оккупационные власти. Уже тогда, в 1945 году, аниме было инструментом пропаганды, и оно во многом остается и по сей день. Но об этом позже. Переносимся еще на несколько лет вперед. 1956 компания Toei путем поглощения компании Ничида создает анимационный департамент. В октябре 1958 выходит ее первый полнометражный цветной фильм «Белая змея». И вот здесь я хочу притормозить и поведать вам, о чем же был этот мультфильм. Первоисточником была древнекитайская легенда. В ней главная героиня, прекрасная девушка, которая умеет превращаться в белую змею, влюбляется в молодого аптекаря по имени Сюань. И он отвечает ей взаимностью. Однако их любовь тревожит буддийский монах Фа Хэй, и он вмешивается, считая союз человека и духа запретным. Он похищает Сюаня, чтобы разлучить их. А белая змея, в свою очередь, проходит множество испытаний, чтобы спасти возлюбленного. Ничего не напоминает? Может быть это? Или это? Или может вот это? Уже в 1958 году японская анимация работала с фольклором, превращая его в эмоциональную сказку, которая бьет в самое сердце, вне зависимости от того, в какой стране вы родились и какой культурой вы пропитывались с самого детства. Подобные истории находят отклик у людей по всему миру, меняются лишь декорации, а суть остается той же. Одним из секретов успешности аниме является фольклор, как общий язык человечества. Аниме говорит на языке японских мифов, но это язык, который понимает весь мир, потому что сказка о любви между человеком и духом — это и древняя китайская белая змея, и греческая психея, и европейская русалочка. Переплетение локального и глобального. Японский фольклор в аниме не изолирован. Наоборот, он встроен в общую ткань мифологического сознания человечества. Он отличается деталями, но говорит о том же, о цене любви, судьбе, добре и зле, долге и свободе. Когда аниме показывает японских духов, демонов, богов и мифических существ, оно не закрывает мир, а открывает его, потому что эти сюжеты отзываются у зрителей во всем мире. В них они узнают свои страхи, свои надежды, свои сказки. Однако это еще не все. С 1960 по 1963 в компании Toei и других компаниях наращивают производство анимации. В ноябре 1963 Toei начинает работу над первым собственным анимационным телесериалом «Дикий мальчик Кен». Тем временем Осаму Тедзука и его студия Муши Про создают Астро Боя, первый японский аниме-сериал, вышедший в эфир 1 января 1963.
Этот сериал стал сенсацией, собрав до 40% телезрителей и заложив основы современной аниме-культуры. Почему, спросите вы, этот сериал так стрельнул? А я вам отвечу. Главный герой — робот по имени Атом, созданный ученым в память о погибшем сыне. Но создатель отвергает его, когда понимает, что тот не может заменить настоящего ребенка. Атом попадает в цирк, его используют как оружие, но позже он обретает приемного отца и начинает бороться за мир между людьми и машинами. Опять же, ничего не напоминает. Лично мне первое, что приходит на ум, так это сказка Карла Колоди «Пиноккио». На постсоветском пространстве это, конечно же, Буратино. Параллель тут более чем очевидная. Оба героя — искусственно созданные дети, стремящиеся стать настоящими. Оба проходят через отвержение, взросление, моральные испытания и жертвенность. Астробой, в свою очередь, это японская технореинкарнация Пиноккио, но уже с ядерным сердцем и в мире машин. Это архетип ребенка-андроида, который ищет одобрения, любви и человечности. Однако параллели можно провести и не с такими очевидными представителями массовой культуры. Например, Франкенштейн, Бегущий по лезвию или даже Железный человек. Как думаете, есть в этом списке что-то лишнее? Пишите, что вы думаете в комментариях. А я продолжаю. Успех Астробоя дал четкое понимание потенциального успеха аниме не только в Японии. Уже к 1970 году случается популяризация механических и научно-фантастических аниме. Стартуют сериалы «Мазингер 3» и другие. В 1975-м Той начинает активно экспортировать свои сериалы, например, «Салли волшебница» или «Мазингер 3» за рубеж. Появляются такие студии, как Sunrise. Уже в 1979 году дебютирует сериал «Дораэмон», вскоре ставший самым долгоживущим аниме. Кстати, идет оно и по сей день. 80-е годы по праву могут считаться эпохой, когда аниме заявило о себе на весь мир. Во-первых, государство начало активно субсидировать анимационную индустрию Японии. Также большое влияние на популярность аниме оказало развитие рынка видеокассет. Да-да, тех самых ВХС. Ведь благодаря этому аниме стало не просто мультиком, шедшим во вторник в 3 часа после уроков. Аниме теперь можно было посмотреть в любое время, дать другу кассету с любимой анимешкой, чтобы была плюс одна тема для разговора. Проще говоря, аниме стало возможным распространять. Так вы еще вчера не знали, что такое Астробой, и вдруг ваш друг дает вам кассету с этим аниме, и вот вы уже оба фанатеете по Астробою. Что-то похожее было с черепашками-ниндзя, когда их начали экспортировать по всему миру. Кстати, рассказ о том, как черепашки-ниндзя из андеграундного комикса превратились в многомиллиардную индустрию, уже у меня на канале. 1984 год считается годом рождения OVA Original Video Anime, анимации, выпускаемой напрямую на видео. Ну а в 1988 выходит знаменитый Акира режиссера Осамы Тедзука, который стал хитом проката сначала в США, а потом и во всем мире. И это был один из первых, притом далеко не последних случаев, когда аниме заявило о себе на весь мир. Также стоит сказать, что во многом именно благодаря аниме жанр киберпанка стал популяризироваться, к примеру, тот же Акира или Призрак в доспехах. Кстати говоря, подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новое видео, которое будет о том, как появился жанр киберпанка в нашем мире. Конечно же, нужно сказать о появлении легенды аниме-жанра, которая появилась также в 80-е. А именно в 85 году в Токио основана студия Ghibli совместно с Хаяо Миядзаки, Исао Такаята и продюсером Тошио Судзуки. Наверное, не тот Судзуки, о котором вы подумали. Первым релизом Ghibli стал «Небесный замок Лапута» 1986 года. За этим последовал культовый фильм «Мой сосед Тоторо» 1988, «Ведьмина служба доставки» 1989 и другие. Позднее Гибли принесет Японии «Унесенных призраками», а именно в 2001 году, с «Золотым медведем» на Берлинском кинофестивале и «Оскаром» за лучший анимационный фильм. В 1990-е аниме приобретает массовую популярность за рубежом. Во многом этому способствовали массовые мультсериалы и сопутствующие товары Sailor Moon, Евангелион, студии Gainax, Dragon Ball Z, Покемоны и другие. Эти франшизы широко транслировались на американском и европейском ТВ, на видеокассетах и DVD. С 1998 по 2002 год сформировалась отраслевая структура. В 2002 в Японии основана Ассоциация анимационных студий AGA.
Отраслевое объединение, в которое вошли ведущие аниме-компании страны. С этого момента аниме все более воспринимается как единая индустрия, а не просто жанр или культура. Ежегодно на Западе растет спрос на аниме, и в особенности на адаптированное под западного зрителя аниме. Этим во многом и объясняется отличие одних и тех же тайтлов друг от друга. К примеру, в американской версии Sailor Moon было куда больше отличий от японской, чем можно было бы подумать. Но об этом как-нибудь в другой раз. В 2006 году появляются первые крупные аниме-стриминговые сервисы. Основан первый американский сайт, транслировавший аниме под названием Crunchyroll, ставший, кстати говоря, лидером среди любителей аниме. Так, за каких-то 30 лет аниме из зарубежной диковинки превратилось в индустрию, любимую миллионами людей во всем мире. Бурный рост глобального рынка, появление высокоскоростного интернета, аниме-сериалы моментально начали распространяться по всему миру. Netflix, Hulu, Amazon и другие массово лицензируют аниме. Netflix начинает снимать свое собственное аниме. Например, экранизацию культовой игры Devil May Cry в виде аниме. Кстати, говорят, вроде бы она отстой. По оценкам Parrot Analytics, только в 2023 году мировой доход стриминговых сервисов от аниме составил 5,5 миллиардов долларов. И это только доход посредников. В совокупности аниме превратилось в многомиллиардную индустрию мировой культуры. По данным Японской ассоциации анимации, в 2023 году совокупные доходы японской аниме-индустрии впервые превысили 21 миллиард долларов. Уже в 2020-х годах аниме становится не просто контентом, но и мощным экспортером поп-культуры. Итак, к 2025 году японская аниме-индустрия выпустила более 15 тысяч различных тайтлов, включая полнометражные фильмы, телесериалы и ОВА. С каждым годом количество новых проектов растет, а мировая аудитория расширяется. Однако за этим впечатляющим ростом скрывается суровая реальность. Индустрия держится на плечах аниматоров, которые работают в условиях далеких от идеальных. Согласно опросу Nippon Anime and Film Culture Association, в 2024 году около 50% работников аниме-индустрии трудятся более чем 225 часов в месяц, что значительно превышает среднюю продолжительность рабочего времени в других отраслях. При этом 37% сотрудников зарабатывает менее 200 тысяч йен, что для высокоразвитой Японии, которая является страной первого мира, довольно небольшая зарплата. В долларах это примерно 1300 долларов, а 77% работников не имеют возможности подрабатывать в других местах из-за перегруженного графика, и это только верхушка айсберга. Особенно тяжело приходится начинающим аниматорам. Их стартовая зарплата может составлять всего 50 тысяч йен, около 350 долларов США. Блин, это даже для России не то чтобы большая зарплата. На секундочку, в рублях на данный момент это около 28 тысяч рублей. И если в России на эти деньги жить можно, то вот в Японии я бы с этим поспорил. Такая низкая зарплата вынуждает многих полагаться на финансовую поддержку родителей или искать дополнительные источники дохода. Такие условия приводят к высокой текучести кадров. 25% аниматоров покидают индустрию в течение первых 4 лет работы, а 68% в течение первых 8 лет работы. Несмотря на то, что мировой рынок аниме оценивается в 31 миллиардов долларов США в 2023 году и прогнозируется его рост до 60 миллиардов долларов США к 2030 году, японские студии получают лишь малую долю этих доходов. Большая часть прибыли уходит посредникам и международным платформам, таким как стриминговые сервисы и дистрибьюторы. Таким образом, за яркими красками и захватывающими сюжетами аниме скрывается индустрия, где творцы часто работают на износ за скромное вознаграждение. Это темная сторона аниме, о которой редко говорят, но которую важно осознавать, чтобы ценить труд тех, кто создает любимые нами произведения. Но куда хуже японских аниматоров чувствуют себя не японские аниматоры. Да-да, не удивляйтесь, далеко не все японские мультики делаются в Японии. Одной из страшных тем, которые компании, создающие аниме, стараются активно замалчивать и обходить стороной, является аутсорс в другие страны. Причина банальна – экономия.
Производство в Японии слишком дорогое при существующей системе, а спрос на контент вырос лавинообразно. До 80% кадровой анимации в среднем аниме сегодня может быть нарисовано в Южной Корее, Китае, Вьетнаме или даже на Филиппинах. Некоторые студии, особенно работающие на стриминговые платформы, вообще являются обертками, где японская команда — это только режиссер и продюсер, а все остальное сделано за границей. Благодаря максимальной экономии как на производстве внутри Японии, так и производственному аутсорсу в другие страны, японцы смогли добиться производства огромного количества контента на любой вкус и цвет, как следствие все больше популяризации этого жанра во всем мире. Но не одним жанровым разнообразием и большим количеством контента аниме захватывает умы и сердца по всему миру. Аниме не боится быть по-настоящему эмоциональным. В отличие от западной анимации, акценты часто делаются на юмор или назидание, японские истории стремятся к катарсису, очищению через переживания. Например, «Тетрадь смерти» заставляет зрителя одновременно восхищаться и бояться Лайта, поднимая вопрос о границах морали и власти. А в «Атаке титанов» эмоции накрывают тебя просто с головой. Это не просто история про монстров, это война идей, боли и свободы. Исследования NHK показывают, что главной причиной любви аниме зрители называют возможность переживать сильные эмоции, которые редко испытываешь в жизни. Это делает аниме по-настоящему уникальным культурным явлением, не просто развлечением, а эмоциональным опытом. А что может быть общего у аниме и запрещенных веществ? Хотя аниме не вызывает физической зависимости, как запрещенные вещества, его способность вызывать сильные эмоциональные реакции и ощущение удовлетворения может быть сравнима с эффектом от употребления психоактивных веществ. Это объясняет, почему некоторые зрители испытывают эмоциональное похмелье после просмотра, особенно трогательных или драматичных серий. Таким образом, аниме может вызывать мощные эмоциональные переживания, сравнимые с воздействием наркотических веществ, благодаря активации определенных областей мозга и глубокой эмоциональной вовлеченности зрителя. Аниме часто используют преувеличенное выражение лица и эмоциональные сцены, которые активируют амигдалу, область мозга, отвечающую за обработку эмоций. Это приводит к усиленному эмоциональному отклику, схожему с реакцией на реальные события. Кроме того, такие стилизованные выражения могут активировать зеркальные нейроны, способствуя эмпатии и эмоциональному вовлечению зрителя. Эмоциональное погружение также играет большую роль. Исследования показывают, что глубокое погружение в вымышленные истории может активировать вентромедиальную префронтальную кору, область мозга, связанную с самовосприятием. Это означает, что зрители могут ассоциировать себя с персонажами, переживая их эмоции как свои собственные. Конечно же, одним из главных двигателей аниме-индустрии является также и огромное сообщество любителей этого жанра. Сообщество Otaku — это не просто люди, любящие одни и те же мультики. Это сообщество, прямо-таки как многонациональная семья, в которой все находят общий язык друг с другом. Исследование университета Хоккайдо 2021 года показало, что аниме-фандомы создают чувство принадлежности, которое особенно важно для подростков и молодых людей, сталкивающихся с одиночеством. 79% опрошенных фанатов сказали, что аниме помогло найти им друзей или даже пережить депрессию. Это не просто мультфильмы, это спасательный круг для тех, кто чувствует себя потерянным. Так, например, одной моей подруге именно друзья из аниме-тусовки помогли выбраться из депрессии. Кстати, после этого она увлеклась косплеем, по которому угорает до сих пор. Конечно же, аниме, как и любой художественный продукт, является инструментом пропаганды. С самого начала своего существования аниме не просто развлекало, оно внушало. С 1930-х по 1940-е японская анимация служила прямым рупором милитаристской пропаганды, формируя у зрителей нужные образы врага и героя. Но и сегодня, спустя десятилетия, аниме продолжает выполнять идеологическую функцию, пусть и более тонко. Через архетипы, нарративы и культурные коды оно транслирует ценность от патриотизма и семейных ролей до социальной иерархии и коллективизма. Причем зритель, как правило, не ощущает давления. Смысл вплетается в сюжет органично, красиво и почти незаметно. Вот в чем сила и опасность этого жанра. Возьмем, например, очень популярную аниме «Гандам». На первый взгляд меха-баталии в космосе, ну что такого? Но за этим стоят размышления о милитаризме, классовом конфликте и национализме. Или «Атака на титанов», где в поздних сезонах
прозрачно считываются аллюзии на этническое разделение, ксенофобию и оправдание крайних мер ради блага народов. Это не просто развлечение, это политическая аллегория. Хиталия Access Powers прямо очеловечивает государство, вольготно обращаясь с историческими фактами, а значит и с восприятием целых эпох. Даже в My Hero Academy, вроде бы детской супергероики, повторяется идея о социальной селекции, контроле и естественном неравенстве способностей, не говоря уже о ряде сериалов вроде Z-Peng или The Wind Rises Миядзаки, где трактовка милитаристского прошлого Японии вызывает дискуссии. Так что помимо развития собственной анимации, правительству Японии был нужен свой универсальный интернациональный инструмент пропаганды, который работает по всему миру. И работает, надо сказать, весьма успешно. Плохо ли это? Я думаю, что это естественно для нашего мира. Ведь во всем мире продукты культуры, от литературы и кино до видеоигр и сериалов, всегда продвигали определенные мысли и идеи, как и отстаивали интересы стран, в которых они были произведены. Японцы, в конце концов, ничем не хуже других людей. Аниме для миллионов людей по всему миру становится образом жизни и любимым видом искусства по множеству причин. Давайте пробежимся по ним еще разок. Первонаперво это уникальное развитие и становление аниме как жанра. Западная и европейская мультипликация развивались по большей части как продукт, в первую очередь ориентированы на детей, в то время как японцы не от мира сего, и потому они не воспринимали свою мультипликацию как что-то ориентированное исключительно на детей. И благодаря этому родился тот жанровый Вавилон, о котором я говорил. Из-за этого в аниме появились разные сюжеты, от простых трогательных историй любви до сложных экзистенциальных вопросов и кровавых боевиков, аналогов которым даже в современном кинематографе днем с огнем не найдешь. Ну, по крайней мере, не таких эпичных. Яркое визуальное повествование и художественные приемы, подчеркивающие эмоции, дают нужный эмоциональный импакт, который стимулирует людей смотреть один тайтл за другим. Сплоченность аниме-комьюнити дает еще один отличный повод приобщиться к этой культуре. Ну и, конечно, универсальность. Аниме часто опирается на японский фольклор, мифологию и традиционные архетипы, переосмысливая их через современные жанры, будь то фантастика, драма или комедия. Именно эта глубокая связь с культурной основой делает даже самые фантастические сюжеты поразительно близкими и понятными зрителю, независимо от его страны и культуры. Герои, проходящие путь становления, демоны и духи, воплощающие внутренние страхи, борьба за честь, любовь или смысл жизни. Все это универсальные темы, отсылающие нас к древним сказаниям, но поданные в визуальной форме, которая говорит с каждым на своем языке. Аниме становится не просто формой развлечения, а полноценным носителем культурных кодов, объединяющим разным поколения и нации. И именно в этом, я считаю, его главный секрет. Если бы вы могли показать одно единственное аниме человеку, который вообще не понимает, ну в чем тут искусство, что бы вы выбрали и почему? Пишите в комментариях, ставьте лайки и не забывайте подписаться. Новые видео о культуре, которая формирует наш мир, каждую неделю. Пока!